Господь мы Аминь. Слава Господу. Аллилуйя. Если у вас есть Библию с собой, откройте, пожалуйста, со мной. Второе послание Тимофею. Я понимаю, что многие люди, другие были исцелены сегодня, но вы не выходили, потому что мы принимаем только самые первые, кто прибегают сюда вперед, первыми. Поэтому, если у вас что-то болело, и вы видите, что уже не болит, вы можете ходить к вашим врачам в течение недели, и на следующей неделе можно будет свидетельствовать об этом. Слава Господу. Второе послание Тимофею, 1 главу. И мы будем читать 7 стих. Второе послание Тимофею, 1 главу. Открываем, 7 стих. Я читаю. Ибо дал нам Бог не дух отбояли, но силы и любви, мудрия. Дорогие мои, мы благодарны Господу, что мы спасены кровью Агнца. Мы однажды осознали грешником. Мы смяли себя и покаялись в грехах. И после этого, то, что Бог обещал, прощение грехов и рождение свыше, или возрождение, произошло в нашей жизни. Мы пережили новое рождение. Наш дух стал живым, и мы стали детьми Божьими. Аминь. Каждый человек, кто рожден от Бога, таким образом, посредством покаяния и посредством принятия и исповедания, открытое исповедание Иисуса Христа Господом и Спасителем. Каждый, кто принимает Иисуса вот таким образом и принимает решение жить и ходить с Ним, Бог нам говорит. И Бог обещает, что таким людям Он посылает Духа Своего. И давайте откроем, пожалуйста, Галатам, 4 главу, 6 стих, где Бог обещает и исполняет то, что Он говорит нам. То есть, каждый человек, кто рожден от Бога, кто рожден свыше, получает Духа Божьего. Может быть, вы просите, почему, для чего? Очень просто, дорогие мои. Потому что, когда человек жил без Бога, или просто жил в миру, Библия нам говорит, что каждый человек жил или живет под влиянием или непосредственным воздействием какого-то князя, который использует дух злобы или князь зла, то есть дьявол. Человек, который не принял Иисуса, человек, который не поверил в Бога живого, живет под влиянием духа злобы, то есть духа нищеты, под влиянием сатаны, под влиянием нашества и властей, которые господствуют в духовном мире. Поэтому, когда Бог избавляет человека от греха, когда Он избавляет человека от царства тьмы и приводит этого человека в царство Его Сына, в царство света, в царство Иисуса, Бога живого, Он, чтобы отличать нас от мира сего,
Щоб отличать нас от пороки, от ужасов, от зла, который Господь в этом мире дает нам его печать. И печать его есть Дух Свой. Мы с этого момента могли уже начать обращаться к Богу по-другому. Не просто обращаться к Нему, как какое-то существо или какая-то непонятная сила, но после того, как дает нам Его Дух, мы начинаем слушать Его голос, и мы начинаем общаться с Ним на право отца и ребенка. Откройте, пожалуйста, эту главу 4 Галатам. Галатам 4, 6 стих. А как вы сыны, то есть сыны Божьи, то Бог послал в сердца ваши Духа Сына Своего, вопиющего Ава Оши. Я прочту еще раз. Мы приняли Иисуса, и мы стали сыновьями Бога, так? И Он говорит, а как вы уже теперь сыны, то Бог послал в сердца наши Духа Сына Своего, вопивающего Ава Оши. Что значит Ава Оши? Это значит папа. До всяких зла мы можем иметь успокоение. Мы можем иметь одно утешение, что я имею папа, который больше всего этого. Я имею отца, который способен и может меня освободить от зла этого мира. Первое послание Иоанна, 5 глава, 19 стих говорит нам. Алло. Не мешайте, пускай она сядет. Библия нам говорит, первое послание Иоанна, 5 глава, 19 стих, что весь мир лежит во зле. Но Бог говорит, мы же победили мир, благодаря Иисусу Христу. Аллилуйя. Теперь, вы уже знаете, что потому что мы приняли Иисуса, мы приняли Его Духа, так? Чтобы мы также назвались сыновьями Бога или дочерями Бога. Он говорит, Он послал нам Духа Своего, который мы можем вопивать сейчас, Ава Оши. Теперь мы с вами должны иметь правильное понимание об этом Духе, который мы приняли. Духа усыновления. Мы должны знать, что мы приняли, что Он не дает в этом злом мире. Поэтому мы начали нашего чтения именно с 2 послания Тимофею, 1 главу 7 стих. Там написано, что ибо мы приняли Духа. Вы забудете себя, что там тоже речь идет о том, что мы приняли Духа. Ибо мы приняли Духа не боязни, а какой Дух мы приняли, там как написано там, какого Духа мы приняли? Вы можете открыть 2 Тимофею, там, 1 главу, и 7 стих. Ибо нам дал Бог Духа не боязни, но силы.
Czeluwezie z nimi? No nie jest. Co jest własny w duchownym mire, który prawi tym mirem. I żeby powiedzieć nasza zwa i własny i duchów zloby, Bóg nam daje ducha sily. Поэтому от Луки 10 глава 19 стих написано. Иисус говорит, «Сие даю вам власть или силу наступать на змей, на скорпионов и на всякую вражью силу». Потому что есть враг. Вы слушаете меня? Есть враг нашей души. Есть враг, который приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Для того, чтобы мы могли противостоять власти тьмы, Бог нам дал духа силы. Очень многие люди, вы знаете их, может быть, даже многие из вас такие, они находят их проблемы в людях. О, правительство, это правительство виновато, это кучка виновата, нет, это Кравчук виноват. Это сосед виноват, это муж виноват, это жена виновата. Вы знаете, если бы мы поняли то, что Бог понимает, если бы мы поняли то, что написано в Библии, вы бы знали, что человек не виноват в ваши проблемы. Если человек делал вам гадость, я знаю, это бывает, но не человек виноват. Есть силы, которые больше их, которые правят ими. Поэтому Библия говорит, что наша брань не против крови. Это Ефесянам 6:12. Ефесянам 6:12. Наша брань, наша борьба не физическая, она не против крови и плоти. Это значит, мы как христиане, хотя бы в этой церкви, мы не делаем христовые походы. Мы не убиваем, мы не ломаем, мы не воюем против крови и плоти, потому что кровь и плоть не виновата. Иисус, наоборот, пришел, чтобы спасти кровь и плоть, чтобы спасти человека. Это мы не гневаемся на человека. И я хочу, чтобы вы знали, дорогие братья и сестры, не видите источник вашей проблемы, ваши соседа. Поговорите с Богом. Запрещайте дьявола не соседа. Ругайтесь с дьяволом не соседом. Поэтому Бог говорит, от Луки там 10:19, даю вам власть наступать не на соседа, наступать не на правительство. Мы призваны делать, вы знаете, какое у нас должно быть делать с правительством? Мы призваны иметь только одно делать, молиться за них. Поэтому источник, Бог говорит, я даю вам власть наступать на змей. Это не физический змей, который жарит, а духовный змей. И на скорпионов, духовных скорпионов. А также на всякую вражью силу. Он не называет ни человека здесь, ни крови, ни плоти. Потому что наша битва не против крови, не против плоти. Помните? Ибо мы приняли духа не боязни, а духа силы. Для чего? Чтобы мы могли ходить в этом мире победоносно. И силы, и духа любви. Для чего нам любовь? Для того, чтобы мы могли иметь нормальные правильные взаимоотношения с нашими окружающим миром. Нашим окружающим миром. Вы понимаете меня? До того, как мы покаялись, наша движущая сила была эгоизм. Только ради себя я все делаю. Поэтому Богу необходимо это все заменять. Чтобы вместо духа вместо своего эго, чтобы поставить в нас что-то лучшее. Чтобы поставить в нас духа любви. Потому что Бог действует в его взаимоотношениях с нами только в одном принципе. Принципе любви. Поэтому в Новом Завете существует только одна заповедь. Люби Бога и люби соседа. Любовь. Люби Бога. Это имеет два аспекта. Люби Бога и люби соседа. Поэтому, но это невозможно естественной силой. Вы не можете сами любить ваших врагов. Знаете, первый раз, когда я только что уверовал в Бога, я говорю, о Боже мой, поставь левую щеку и правую. Ой, я не могу это делать. Или люби врагов своих. Как это я сделаю? Я не могу.
Но потом, как я начал расти в Боге, я понял, что действительно, нормальный человек не сможет это делать. Обыкновенный человек не может такое делать, серьезно. Но поймите, что мы с вами уже не нормальные, как таково. Не спешите осудить меня, не спешите предвозить меня. Не спешите, я объясню. Да. Мы нормальные люди. Но вы понимаете, что я имею в виду, что для мира сего мы уже не нормальные. Как это тебя ударили по левую щеку и ты дал право. А мы не нормальные. И вы тоже не могли бы это делать раньше, до того, как вы пришли к Богу. Почему теперь вы можете это делать, а раньше вы не смогли это делать? Очень просто, я вам объясню. Потому что теперь вы не естественные люди, вы не нормальные люди, вы сверхъестественные люди. Почему сверхъестественные? Я объясню вам. Мы только что говорили с вами в начале, что мы, которые приняли Иисуса, получили возрождение. То есть мы родились от Бога. Когда ты рождаешься от Бога, ты уже не естественный, ты уже не нормальный, ты уже сверхнормы, сверхъестественное. Поэтому мы могли нести такие тяжести, которые обыкновенный человек не может нести. Понимаете меня? Поэтому мы не деремся, как верующие. Поэтому мы не даем, око за око, как верующие. Мы даем все, мы предаем все суды Господу. Он есть наш папа. У кого есть дети из вас? Вы знаете, если ваш ребенок, допустим, 4-летний ребенок, пошел гулять на улице или в садике, и старшие его люди его побили. Так? И эти хулиганы соседи его побили. И они по 16 лет, подростки, его побили. Они сильнее его намного. И он приходит. Что вы думаете? Он начинает сражаться с ними, ему 4 года, а им 16. Что он начнет с ними биться, или он пойдет к папе, если у него есть папа. Папа, это он меня побил. Потому что если ты будешь пытаться этого человека ударить обратно, ты знаешь, ты вызываешь больше гнева. Ты вызываешь себя еще больше, зла. Поэтому зло может поражать только зла. Вы понимаете меня? Только добро может победить зла. Именно тут заключается непонимание мира сего нас. Мы проповедуем, что мы имеем Отец, который больше нас и больше нашего обидчика. И он силен, достаточно силен, чтобы справляться с любым обидчиком, если нужно будет. Но мы не просим, чтобы Бог справлялся с людьми. Мы просим, чтобы Бог спас людей. Вы понимаете? Потому что, когда Он спасется, допустим, многие из вас уже подошли ко мне, говорят, я извиняюсь. Я говорю, за что? Потому что, когда я пришел, я говорю, что на базе проповедуете? Чего меня сюда пригласили? Они меня ругали раньше. По телевизору выключили. А теперь приходят и говорят, извините, за что? А я вас не знаю. Да, но я вас ругал. Почему это? Потому что он меня не знал, а он уже пришел к выводу какой-то. И то же самое, те люди, которые делают вам плохо, да, когда вы молитесь, чтобы Бог их спасти, Он их спасет. И они начнут умолять вас, чтобы вы простили. Видите? Поэтому лучше молиться именно не за отмещение, а за то, чтобы Бог помиловал этих людей и спас их. Вы помните Иисуса? Когда его распяли, что он говорил? Господи, помилуй их. Ибо они не знают, что они делают. Вот для этой цели, слушайте меня, для этой цели Бог послал нам Духа чего? Да, очень хорошо слышите. Бог послал нам для этой цели Духа любви, для взаимоотношения с окружающим миром и с нашими соседями. А Духа силы Бог послал нам для общения с Духом, который выше нас, духовным миром. И Библия также говорит,
стих. 6 стиха по 8 стих. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прощении, благодарением, открывайте свои желания перед Богом. Вы слышите? Открывайте ваши желания перед Богом. 7 стих. И мир Божий, который превыше всякого ума, заблудет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Вы слышите? Мир Божий, который превыше ума. Что значит превыше ума? Это значит подобные ситуации, люди беспокоятся, люди бьются и так далее. А ты говоришь, слава Богу. Пустые пустые прилавки. Слава Богу, Бог обеспечитель мой, Он мне даст что кушать. Нету зарплаты по 2 месяца. Слава Богу, Бог благословляет моего начальника, Бог благословит нашу страну, и заводы поднимутся. Они говорят, ты что, с ума сошел, что поехал, ругай, а ты благословляешь. Слава Богу. Потому что ты не беспокойся. Мир Божий наполняет твое сердце, и твоим сердцем, и твоим разумом. Поэтому это есть мир, который выше ума, выше рассуждения, выше, чем то, что обыкновенный человек может понимать или понять. И понимаете? Для этого мира, для того, чтобы у вас такой мир мог быть в вашем сердце, для того, чтобы ваши помышления могли быть чистые, какие наши помышления будут, это 8 стих, для того, чтобы у нас могли быть такие помышления, Бог посылает нам какого духа? Села мудрее, чтобы вы были целые, здравые все время и мудрые во всякие добрые дела. 8 стих, давайте прочтем. Наконец, братья мои, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала, о том помышляйте. Но человеку обыкновенному, человеку, который просто живет этим миром без духовной счастья, духовной, без общения с Богом. Человек неверующий, он живет, вы знаете, повседневные проблемы, суетой. Для этого Бог нам послал духа села мудрее. Но вы скажете, но почему все равно верующие попадают в такие проблемы? Почему все равно верующие имеют проблемы с дьяволом? Почему верующие все равно имеют такие проблемы? Поэтому мы приходим на собрание. Поэтому мы приходим на служение, чтобы изучать Слово Божие. Как, чтобы мы могли видеть себя, на страницах этой книги. Именно об этом я и проповедую сегодня. Тема моей проповеди. Я уже дошел до половины, конечно. Чтобы вы могли понять. Тема этой проповеди сегодня. Познавай орудие. Оружие дьявола. Познавай его орудие. Если вы можете писать. Познавай оружие дьявола. Притом тут дьявол. Вы скажете, так? Вот тут дьявол не очень много. Мы уже выяснили, что Бог дал нам духа целомудрия, духа любви и духа силы, чтобы мы могли жить победоносной христианской жизнью здесь на земле. Теперь, то же самое Библия говорит нам, чтобы мы не расслабились, чтобы мы могли ходить и жить бодрствуя все время. Первое послание Петра, 5 главе, 7 стих. Библия нам говорит, что ваш враг, дьявол, как рыкающий лев, ходит, ища кого поглотить. Ваш враг, дьявол. Скажите, пожалуйста, кто наш враг? Не Кушма. Кушма – это благословение для нас. Не председатель вашего районного совета. Верующие не ругают правительство. Что я сказал? И не ругают соседа также.
Не ме уже не повторяли это. Верующие не ругают людей, короче. Скажите, верующие не ругают. Потому что мы не такого духа приняли. Вы слушаете меня? Мы не такого духа приняли. Мы приняли другого духа. Духа любви. Мы рождены не от того, кто ругает и бьется. Мы рождены от другого папы. От другого отца, который любит всех и воздает каждому человеку по его делам. Так что это не рассчитаться счетом с этим человеком. Бог есть, который воздает за дела каждого человека. Слава Богу. Библия говорит, ваш дьявол, как рыкающий лев, ходит, ища кого поглотит. Подчеркните это слово ища кого поглотит. Это 7-8 стихи, да. 5 глава, 7-8 стихи. Что это обозначает? Это значит, мы с вами должны всегда быть бдительности. Потому что дьявол ходит ища. Он не может всех поглотить. Вы слышите меня? Дьявол не может всех поглотить. Он может только поглотить те, которые расслаблены в это время. Поэтому он ищет. Вы поняли? Поэтому я проповедую сегодня о оружии дьявола, чтобы вы могли распознавать его, когда он подходит к вам. Что Бог нам дал? Духа силы. И дьявол знает, что если мы будем сильны и ходить в этой силе, что мы всегда будем побеждать его. Допустим, у меня нет проблем с дьяволом даже. Потому что каждый раз, когда он приходит, чтобы получить. Потому что я знаю, как справляться с ним. Библия говорит, что я даю вам власть наступать на змеи, на скорпионов и на всякую вражью силу. Я ему даю бабабам. Он получает, он убегает. Потому что написано, что Яков 4:7. Приближайтесь к Богу и противостаньте дьяволу. И он что сделает? Убежит. У него длинный хвостик, он будет правый такой, он убежит от вас. Он убежит от вас. Поэтому дьявол знает, что если вы, как христиане, будете знать и осознать ваши силы в Господе, что у него проблемы и неприятности. И поэтому первое оружие дьявола, напишите, первое оружие дьявола. Дьявол придумывает первое его оружие. Против нашей силы он придумал, знаете что? Он придумал сомнение. Против нашей силы дьявол придумывает чего? Если Бог говорит, просите и получите, дьявол начинает тебя посунывать сомнение. Просите, а если я не получу? А если Бог мне не даст, я же не такой хороший, я же просил вчера, я не получил. Все. И потерял твою силу. Дьявол вместо нашей силы, он посылает нам постоянно сомнение в Боге. Он хочет, чтобы ты сомневался в Боге. И поэтому большинство мира сего не верит в Бога. Они не знают, что этот дьявол их загнал в угол неверия, сомнения. Но слава Богу, что мы сегодня, наши глаза открыты, и мы благодарим Господа, что мы знаем эту книгу, мы читаем ее, и мы понимаем, слава живому Богу. Сомнение, это первое оружие дьявола. Сомнение, первое оружие дьявола. Вы видели людей, которые свидетельствовали сейчас о том, что они исцелены? Вы думаете, что только вас люди пригласили в эту церковь? Или только вы видели нас по телевизору? Нет. Миллионы людей видят нас каждую неделю по телевизору. Но что-то не пускает их. Что это? Сомнение.
Так говорят, но мы понимаем, что мы молились. Пока люди не молятся, ничего не происходит. Но как только что мы начинаем молиться, люди начинают исцеляться, бесы начинают выходить, и экономика начинает улучшаться. Аллилуйя. Поэтому мы благодарны Господу за то, что Он открыл нам возможность верить, победить неверие, победить сомнение. Первое оружие дьявола — это что? Дорогие мои, если ты очень сомневаешься в чем-то, я прошу тебя во имя Господа Иисуса, тот, кто умер за тебя и за меня, лучше тебе сомневаться в своих сомнениях, а не в Бога живого. Сомневайся в своих поводы, или как доводы. Сомневайся в своих неверия, но в Бога держись крепко и верно. Библия говорит нам, что верен обещавший. Верен обещавший. Даже тогда, когда мы не с вами не верны, я каждый день ошибаюсь. Но он все еще верен ко мне. Даже когда мы не верны, он прощает нам, показывая свою верность нам. Поэтому первое оружие дьявола. Давайте быстренько посмотрим доказательства в Библии, чтобы это могло дойти до вас. Аллилуйя. Откройте, пожалуйста, вместе со мной. Послание Иакова. Иаков, первую главу. Иаков 1. Будем читать 6 и 7 стихи. 6 и 7 стихи. Давайте с 5 стиха все-таки, с 5, чтобы было понятно. Если же у кого из вас не достает мудрости, если у кого чего-то не достает, особенно мудрости, да просит у Бога, дающего всем, просто и без упреков. Бог, когда люди просят его, что он делает? Он дает некоторым или всем? Всем. Просто. Он не говорит, что иди принесите сначала деньги, поэтому мы не получаем здесь деньги за исцеление. Поэтому мы здесь не получаем деньги за билет или за вход. Это Бог делает бесплатно. А почему мы собираем пожертвования? Потому что нам надо снимать зал. Еще другой зал нам надо снимать, еще более дороже и так далее. Нам надо покупать аппаратуру и так далее. Вы говорите, а ты не можешь платить за это? Я платил, когда я еще работал. Теперь я не могу работать, потому что я теперь занимаюсь нашими проблемами. Слава Богу, аллилуйя. Слава Господу. Но тут Библия говорит, каждый может спросить у Бога. Когда у меня есть проблемы, или у меня есть какие-то нужды, я у кого прошу? Когда у вас тоже есть какие-то проблемы, поэтому вы видите, что когда я молился здесь, я сначала вам сказал, вы просите у Бога, не у меня. Не у соседа, но у кого? Потому что только он может исполнить нужды всех одновременно. Всем. Он дает всем просто и без упреков. Он тебя не жалуется, ты просишь что-то вчера. Я тебе дал вчера. Ты слишком много спрашиваешь. Не. Когда я только что пришел к Богу, я боялся спрашивать слишком много. Я говорю, я слишком много прошу у Бога. Не надо, я только один буду спросить. У него нету дефицита там, серьезно. Поэтому он дает без упреков. Поэтому радуйтесь, Господи. Он дает без упреков, слава Господу. Аллилуйя, мы благодарим Тебя, Господь. 6 стих. Но да просит с верою, немало не сомневаясь. Немало не делаешь его, не сомневаясь. Потому что сомневающийся подобие морской волны, ветром поднимаемое и развиваемое. Да не думай такой человек, что получишь что-нибудь от Господа. Почему необходимо верить? Почему вера необходима? Очень просто. Потому что если ты не веришь в человека, в его способности, тебе делать что-то или тебе что-то дать, это значит, ты его не доверяешь, ты его принимаешь всерьез. Допустим,
ваш сын приходит к вам и говорит: папа, мне нужно игрушки на Новый год. Ты купишь мне? Ты сказал: я тебе куплю. Я тебе куплю. Ты написал это даже ему, вот завещание. На, я тебе куплю. Он говорит: я тебе не верю, ты не купишь. Это значит, он говорит папе, что он обманщик. Поэтому мы должны, Бог так и спросит у нас, чтобы мы верили. Чтобы не принимать его за обманщика, мы должны верить. Когда мы верим его, не сомневаясь, он что делает? Дает без упреков. Поэтому дьявол это знает. И что он делает? Сунул тебя чего? Сомнения. Потому что он знает, что евреям 11:6 написано, что без веры угодить Богу невозможно. А если ты хочешь угодить Богу, нужно верить в Бога. Человек, который не верит, он не угождает Богу по-любому. Без веры угодить Богу. Поэтому лучше нам сомневаться в наших сомнениях, чем Бога, или в Его Слове, или в Его призвании. Будем верить Слову Господу. Чьим словам поверите вы? Будем верить Слову Господа. Это наша группа так поет. Это чудесно. Мы будем верить Слову Господа. Слава Господу. К Римлянам 13. Быстренько откроем. До того, как мы пойдем дальше. К Римлянам 14 глава, 23 стих. К Римлянам 14, 23 стих. Наше сомнение тоже речь идет. А сомневающийся, если есть, осуждается, потому что не по вере. А все, что не по вере, то и грех. Сомневающийся, если вы что-то делаете, да, и вы не верите в это, что что-то получится, вы вообще не верите. Библия говорит, все то, что не по вере, это что? Тогда, как не грешить? Верить Богу и ходить с Ним. Все то, что не по вере, когда ты сомневаешься, да? Что, может быть, взять это или не взять? Я сомневаюсь. Тогда лучше не делать это. Видите, но иногда Бог проявляет нам милость. Видите эту женщину? Потому что пока я молился за вас, да, Бог мне показывает вещи, и Бог мне просто проговорил. В зале сегодня есть скептики. Молись за них, чтобы Бог исцелит. Это просто Божья благодать. Я молился. Она, наверное, первый раз пришла. Что у нее было? Полиатрит. Она не могла двигаться. И она удивлена. Опухоли ушли, опухшиеся руки освободились, ноги освободились. Я скептик, но теперь я уже верю в Бога. Иногда Бог проявляет милость таким образом. Но основной способ, как Он работает, это чтобы мы верили Ему. Потому что то, что Он говорил нам, Он исполнит. А дьявол, этот дьявол посылает сомнения. Так что, если вы хотите что-то делать для Бога, или вы читаете Слово Божие, или вы слушаете Слово Божие, и сомнение приходит к вам, то это сомнение посылает. А? Да, правильно. Это дьявол, потому что сомнение есть первое орудие дьявола. Так что, когда сомнение подходит к вам, вы знаете, откуда оно идет. Сомнение в себе, своей способности, сомнение в Боге, сомнение в Его Слове, это дьявол делает такие вещи. Но слава Богу. Дальше. Второе. Против нашей любви. Вы помните, что Бог дал нам духа силы, духа любви. Так, это второе. Против нашего духа любви. Знаете, что дьявол придумывает? Дьявол придумывает страх. Так что страх — это второе орудие дьявола. Страх — это второе орудие дьявола. Дьявол не хочет, чтобы вы были уверены в себе. Дьявол не хочет, чтобы вы жили спокойной жизнью на земле. И знаете, каждую неделю люди приходят ко мне в офис и везде на улице, люди иногда узнают, они приходят, я не хочу жить. Они хотят покончить самоубийство. И
очень многие проблемы. Страх, что будет со мной в будущем. Страх перед завтрашним днем. Страх за детей, что будет с ними. Сейчас ракетир, или как вас называют, рэкет, да? Сейчас уловит молодых людей. Я не знаю, что будет с нами. Страх, что предприятие закроется и так далее. Вы знаете, от кого страх идет? Так что познавай орудие дьявола. О, диагноз, поставили мне диагноз рак и так далее. Страх. Я умру, мои дети еще маленькие. А что Бог говорит? Бог говорит, что ты не умрешь, ты будешь жить и прославить Господа. Это написано в Библии. Пускай врачи говорят, хорошо. Но те же сами врачи, после того, как Бог тебя исцелит, поставят другой диагноз и будут говорить по-другому. Вот эта женщина, как вас зовут? Белли, не знаю. Шапка, станьте. Врачи что вам сказали? Вы что, у вас какое-то горло, что у вас там было? Покажите ей, покажите по телевизору. Так. Вы уже были члены церкви, так? Вы не помолились за вас, так? Что профессор говорил после того повторного? Так. Комиссар говорит, это профессор? Так. Они не знают, что... Вы почему не сказали, что вы уже побили в церкви? Но надо было говорить, она же не понимает. Слава Богу. Аллилуйя. Представьте. То есть, врачи делают свои работы. Но мы же знаем, что Бог есть тот, кто создал нас. Когда чего-то невозможно, когда ты не уверен о чем-то, знай, что у тебя есть Отец, который усыновил нас и послал нам Духа Сына Своего. Сколько еще получили исцеление от раковой болезни, связанной с раком? Поднимите ваши руки в зале. Слава Богу. Я вижу ваши руки. Видите, раковые болезни, только после установления диагноза врачей мы принимаем эти свидетельства. Когда врачи сами говорят, что нет. Почему я говорю вам эти свидетельства? Может быть, кто-то сделает первый раз. Алло? Может быть, вы еще не видели то, что Бог делает. Но поймите одно, Богу все возможно. Это же всего лишь одно служение. Во втором служении мы зададим тот же самый вопрос, и вы увидите, что будут такие же люди, которые имеют такие свидетельства тоже. Каждый день Бог творит невероятные вещи. Так что твоя проблема не слишком большая для Бога. Не принимай страх. Отвергни страх и верь в Господа Бога твоего. Страх – это орудие дьявола, чтобы уничтожить твою любовь к людям. Потому что если у тебя будет страх, да, внутри, ты не можешь любить людей. Ты обеспокоен только свои проблемы. И ты толкаешь остальных людей. Поэтому Библия говорит, первое послание, давайте откроем, первое послание Иоанна. Первое послание Иоанна 4:18, по-моему. Первое послание Иоанна 4:18. Посмотрите, очень интересно. В любви нет чего? Поэтому Бог нам дал духа любви, чтобы выгонить страх от нас. Мы же все жили в страхе раньше, правда? Поэтому Бог вместо страха дал нам духа любви. А в любви там нет страха. Аминь. Вот написано, в любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх. Слушайте сюда. Когда вы начинаете чувствовать какой-то страх в своей жизни, страх за может быть, детей, страх за работу, за завтрашний день и так далее, вы поймите, что этот дьявол приходит, чтобы украсть вашу любовь. Потому что если у вас есть совершенная любовь, то она бы изгнала этот страх. Когда я пришел к Богу, я тоже был больным человеком. За меня помолились, Бог меня исцелил. Я слышал проповедь о страхе. И я благодарю Господа, что я слышал эту проповедь. Я вам скажу что-то, и я бы хотел, чтобы все члены этой церкви никогда ничего не боялись. Даже смерть, мы не боимся смерти, потому что мы христиане. Самое худшее, то, что случится с нами, это умереть. А Библия говорит нам, что смерть – это приобретение. Поймите меня правильно. Мы не исламисты, которые
убивают людей, и себя на смерть толкают. Мы не ищем смерть, поймите правильно. То есть мы не говорим, что убейте нас, тогда мы заслуживаем небо. Мы просто говорим о том, что мы не боимся, у нас нету страха. Потому что если мы умрем, мы скорее всего пойдем домой. Небо это наш дом, в конце концов. И нам не надо себя сжигать, как ее беляешь. Да. Мы не сектанты. Мы христиане во Христе Иисусе. Мы верующие во Христе Иисусе. И поэтому мы не боимся, потому что мы знаем, что Бог больше, чем любой проблемы. Поэтому, когда я слышал эту проповедь, я говорю, Господь, я с этого дня принимаю решение ничего никогда уже в моей жизни не бояться. Ничего, если наступает страх на меня. Вы знаете, что я делаю? Я прихожу к Богу, я говорю, Господь, я начну молиться, пока у меня не будет молиться, это не наполнится миром. Допустим, когда, вы знаете, время, когда националисты писали нам письмо, что они рассказывают, они меня убьют, и еще угрозы наркобизнеса, что мы избавляем людей от наркомании, и что они потеряют клиентов потеряют. И говорят, что они меня убьют, и так далее. Я получили письмо. Я говорю, Господь, неужели ты меня послал сюда, чтобы потом убить? Ну, хорошо. Но я пошел к Богу, я говорю, Господь, я не буду бояться ничего. Я молился, Господь говорит, я тебе поставил, иди сделай свою работу. Просто делай свою работу. Я работаю, но такой я еще не умер. Слава Господу! Поэтому примите решение сегодня, что страх не овладеет вашим сердцем. Ничто, никакой страх, ни страх перед ничем. Вы будете лучше бояться Бога, чем обстоятельства. Потому что Бог способен менять обстоятельства. Я уже принял, люди, которые близко ко мне общаются, вы все, которые, вы знаете, нас так много, вы не все имеете доступ ко мне каждый день. Но люди, которые меня видят в офисе, или которые приходят, они знают, что ничего меня не страшит. Я всегда спокойно принимаю все, слава Богу. Потому что Бог говорит, что Он не допустит, что даже волос нашей головы упала без Его разрешения. Так зачем тебе тогда бояться? Потому что страх – это мучение. Дьявол таким образом приносит мучение человеку. Посмотрите, 18 стих, тут же написано, что совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение. Видите? В страхе есть мучение. Поэтому страх – это всего лишь способ дьявола, так? Принести мучение в жизни людей. Дорогие братья и сестры, видите, я стою на коленях. Не мучите себя через страх. Не мучите себя. Я прошу вас, потому что в конце концов Бог вас исцелит. Я помню, когда эта женщина подошла ко мне на ночной молитве, на ночной службе. Она подошла, поставили мне диагноз раковой операции в предстоит. Не беспокойтесь. Давайте будем молиться Богу. И мы помолились. И Бог сделал чудо. Есть женщина, которая подошла ко мне. Я уже 3 года принимал таблетки. Я не могу спать ночью. У меня страх какой-то, дикий страх. Я говорю, я помолюсь за вас сейчас. Я изгоню этого духа страха. Потому что Бог нам даст силу над бесами. И после этого вы начнете спать. Потому что Бог дал нам не духа страха, а духа любви. И наполняйте себя любовь Божия. Любви Божией. Приходите на церковь, слушайте слово, потому что совершенная любовь, что делает? Она говорит, я помолился за нее, она пошла, она говорит, она еще мучит себя. Вместо чтобы просто-напросто поверить того, что сказали. Мне пришло повторно помолиться за нее. Она потом на следующей неделе, я очень сплю. Потому что любовь Божья изгоняет страх. И последняя фраза, там что там написано дальше? Боящийся несовершенной любви.
Так что если вы боитесь чего-то, это значит что-то в вашей любви. Либо человеку, соседям, либо Богу что-то не то. Но есть иногда, когда дьявол посылает духа страха, бесы. Когда вы не можете себя контролировать. В этом случае вам уже надо подойти ко мне или к вашему лидеру, чтобы они помолились за вас. Нужно изгонять этого страха. Но когда у вас страх подходит к вам, возьмите это место Писания, 2 Тимофей 1:7 говорит, что Бог, в Библии написано, я не буду сомневаться в Боге, написано, что Бог мне не дал духа страха, а дух это любви. Поэтому я буду любить, я буду полный любви, я отказываюсь от страха во имя Иисуса. Понимаете меня? Примите твердое решение, что ни за что, ни перед чем я не буду страшиться. Амин? К Римлянам, вы можете читать дома, 8:15. Там написано такое, что ибо Господь освободил нас от рабства, так? Страха. От рабства. Очень многие из нас мы жили в рабстве страха. А если я потерюсь на бунту, а если Бог тебя освободил, не поставь себя обратно в это рабство. Дорогие мои, если вы верующие, вы ходите в эту церковь, Бог освободил вас. Если вы уверены в этом, подойдите, мы помолимся за вас, и Бог уверит вас в этом. Потому что Он говорит, что в любви нет, в абсолютной любви, в совершенной любви нет страха. Последнее, быстренько закончим, уже сейчас наше время подходит к концу. И люди уже приходят, наверное, на второе служение. Но давайте быстренько закончим. Третье, то, что Бог нам дает, это целомудрие, так? Чтобы мы могли иметь правильный разум и так далее. Но против нашего целомудрия дьявол дает нам обескураженность, да, или как называется? Обескураживание. Да, обескураживание. Вместо целомудрия он дает тебе обескураживание. То есть постоянное чувство уныния какого-то. И неполноценное, то есть это атаки в области вашего ума, вашего ума. Обескураженный человек, он не уверен ни о чем. Он постоянно беспокоится. И он постоянно суетится. И Бог не хочет, чтобы мы суетили. Давайте посмотрим пример в Библии. Библия нам лучше объяснит это. Давайте откроем, пожалуйста, числа. 14 главу. Я извиняюсь. Числа 21 главу. Числа 21 главу, 4 и 5 стих. От горы Ор отправились они. То есть это были дети Израилевы, когда они были в пустыне, так? От горы Ор отправили они путем Черного моря, чтобы миновать землю Едома. И стал малодушествовать народ на пути. Малодушествовать, я не знаю, какое другое слово для этого. Короче, это значит, они стали суетиться, короче. Они стали сомневаться. Они стали обескураживаться. Вот. И 5 стих. И говорил народ против Бога и против Моисея. Теперь слушайте. Когда обескураженность приходит к вам, когда неуверенность приходит к вам, когда опасения, такие уныние приходит к вам, вы знаете что? Вы начнете жаловаться. И на людей, и на правительство, и на кого угодно, и даже на Бога иногда. Вот тут обескураженно подошла к людям, к народу, и они все начали жаловаться против, говорить против Бога и против Моисея. Вы понимаете, почему очень много жалобы в миру ходят, гуляют. Поэтому даже не интересно уже смотреть телевизор, не интересно уже смотреть, читать газету, потому что только плохие новости, негативно люди говорят. Только
Как будто уже нету надежды, ничего уже не получится. Но мы верим, мы верующие, мы молимся Богу, все будет хорошо на земле украинского во имя Иисуса. Люди, которые жалуются обычно, люди, которые говорят отрицательно постоянно, это, вы знаете почему? Потому что они не имеют надежду. Они обескуражены. И это тоже случилось здесь. В пустыне, они начали говорить против Бога, против Моисея, зачем вывели вы нас из Египта, чтобы умереть нам в пустыне? Ибо здесь нет ни хлеба, ни воды, и душе нашей опротивела эта негодная пища. Они начали жаловаться на то, что Бог дал им. Поймите, обескураженность. Это есть атака дьявола. Человек обескуражен, обычно, когда он думает, что у меня ничего не получится. Бог говорит тебе, иди заработай, Бог, я тебе помогу, я тебя благословлю, но у меня ничего не получится. Я не знаю, или, может быть, вы уже старались что-то делать. Я уже работал, уже все, уныние приходит. Дьявол атакует нас, верующих, обескураженность. Давайте я вам дам один пример, который вам точно скажет, что такое обескураженность. Я не знаю, как лучше объяснить, но это место в следующее еще более точно объяснить вам это. Амин? Более точно объяснить нам. Давайте откроем, пожалуйста, Деяния апостолов. Потому что была атака такое на апостола Павла. Деяния апостолов, 18. Деяния апостолов, 18 глава. И давайте будем читать с 5 по 10 стихи. Это последнее место Писания. Мы уже закончим. 5 по 10 стихи. Так. А когда пришли из Македонии Сила и Тимофей, то Павел понуждаем был духом свидетельствовать иудеям, что Иисус есть Христос. Но как они противились и злословили, то он, отрясший одежды свои, сказал к ним: кровь ваша на головах ваших я чист отныне, иду к язычникам. То есть Бог ему послал к иудеям, так? Потому что они противились тому, что он говорил. Они его не воспринимали. Он что делал? Обескураживался. Он разочаровался. Вы слышите меня? Таким же образом дьявол давит нас иногда. Вы пришли в церковь, да? Вы начали ходить в церковь, и дьявол начал атаки на вас, чтобы вы могли обескураживаться. Чтобы вы могли попасть в уныние и говорить, что нет, я разочаровался, ничего не получилось, я пошел. И Павел чуть не попал в это искушение. Он говорит, я пошел к язычникам, и 7 стих, и пошел оттуда, и пришел к некоторому чущему Богу, именем Иусту, которого дом был подле синагоги. Христ же, начальник синагоги, уверовал в Господа со всем домом своим, и многие из коринфян, слышая, уверовали и крестились. Господь же в видении ночью сказал Павлу: не бойся, но говори и не умолкай. Видите, не бойся, говори и не умолкай. Ибо я с тобою, и никто не сделает тебя зла. Потому что он не боялся, он хотел убежать. А Бог говорит, что не убежай. Я с тобой. Никто тебя не сделает зла, потому что у меня много людей в этом городе. А что как называется такая атака? У Павла раньше было целомудрие. Он не сомневался ни в чем. Он работал, здравое место и так далее. И тут дьявол бас. Люди не принимают, я уже разочаровался. Обескураживание. Он хотел уйти. Но Бог, слава Богу, что он остановил его. Поэтому, если Бог тебе сказал что-то делать, если ты уже служишь Богу, то не смотри на те атаки и обстоятельства, которые окружают тебя. Просто верь Господу и идти дальше, служи Ему дальше. Вы слушаете меня? Дьявол будет всегда атаковать вас, чтобы вы могли бросить, говорить, все, я уже устал, я уже не могу больше. Но верующий человек так не поступает. Потому что Бог дал нам не духа боязни, а духа силы, духа любви, духа целомудрия. А дьявол, чем он атакует нас? Сомнением, так? Страхом, обескураженностью, слава Богу.
deveria assusta viver avendo lição aberta na diavola e atacavat je mozivonia. Mas a Bíblia vai dizer, ja daí vam vlast na stupat na zmei, na skorpionów i na всякую вражью силу. То есть, мы не наступаем на людей, мы наступаем на кого? На всякую вражью силу на дьявола и на все его силы, на сомнения, которые он приводит против нас, на сваха, которые он приводит против нас, и на обескураженность, которые он выступает против нас. Поэтому скажите Господу сегодня, что освободи меня от страха, освободи меня от обескураженности, освободи меня от сомнения. Я тебя буду верить и буду ходить с тобой сегодня. Я верю в тебя, я буду двигаться с тобой. И я отказываю от страха, я отказываю от обескураженности, я отказываю своими Иисуса от сомнения. Я принимаю победу от моего Бога, я принимаю духа силы, я принимаю духа любви, я принимаю духа целомудрия. Поговорите с Господом, каждый человек по себе. Есть орудие дьявола против вас. Страх. Сознательно откажитесь от этого. Сомнение. Сознательно бросьте сомнение, верьте Господу и Его Слову. Скажите дьяволу, что он не возьмет вас обескураживание. У вас страх перед будущим. Отдайте вашу жизнь Богу. Он знает будущее, он знает завтра. Он сделает все лучше для вас. Он знает то, что вы нуждаетесь. И просто отдайте ваше будущее Богу. Отдайте ваше завтра Богу. Скажите ему, Господи, я отдаю тебе мое завтра. Я отдаю тебе мое будущее моих детей. Я отдаю все тебе. Я не буду бояться больше. Я не буду сомневаться, что все будет хорошо. Все будет хорошо. Потому что ты поэтому и спас меня. Все будет хорошо со мной. Может быть, ты сомневаешься в своей силе, ты сомневаешься в своей способности, ты сомневаешься, что Бог исполнит Его слово относительно от моего Бога. Я принимаю духа силы, я принимаю духа любви, я принимаю духа целомудрия. Поговорите с Господом, каждый человек по себе. Будет дьявола против вас. Страх. Сознательно откажитесь от этого. Сомнение. Сознательно бросьте сомнение, верьте Господу и Его Слову. Скажите дьяволу, что он не возьмет вас обескураживание. Будущее, у вас страх перед будущим. Отдайте вашу жизнь Богу. Он знает будущее, он знает завтра. Он сделает все лучше для вас. Он знает то, что вы нуждаетесь. И просто отдайте ваше будущее Богу. Отдайте ваше завтра Богу. Скажите ему, Господи, я отдаю тебе мое завтра. Я отдаю тебе мое будущее моих детей. Я отдаю все тебе. Я не буду бояться больше. Я не буду сомневаться, что все будет хорошо. Все будет хорошо. Потому что ты поэтому и спас меня. Все будет хорошо со мной. Может быть, ты сомневаешься в своей силе, ты сомневаешься в своей способности, ты сомневаешься, что Бог исполнит Его слово относительно тебя, ты сомневаешься, что, может быть, у тебя что-то получится в жизни. Скажи Богу, что, Господь, я верю в Тебя, ибо без веры угодить Тебя невозможно. Но я верю в Тебя, Господь, я отказываюсь от сомнения. Я буду верить Господа, со мной все будет хорошо, ибо написано в Слове Божьем, что Он пришел, чтобы дать мне жизнь, и жизнь с избытком. Поэтому все со мной будет хорошо, у меня будет жизнь с избытком, у моей семьи будет жизнь с избытком и так далее. И поговорите с Богом о своем положении. Он знает вас. Поэтому Он дал вам это слово сегодня, чтобы вы могли жить победы. Также скажите Господу, что обескураживание вас не возьмет. Вы совершите того призвания, которое Он имеет для вас. Вы совершите ваш путь. Вы дойдете до конца. Мы дойдем до неба во имя Иисуса Христа. Мы не погибнем здесь в пустыне, в этом злом мире. Мы дойдем до неба. Поговорите с Господом, что вы не будете обескуражены.
населомудрие для нашей личной жизни. Поэтому Господь силою, которую Ты дал нам, чтобы мы наступали на змей и на скорпионов, и чтобы мы противостояли дьяволу, и что он убежит от нас. Я противостою всяким делам дьявола, присутствующим в этой жизни во имя Иисуса. Господь, именем Иисуса Христа я разрушаю духа страха. И я повелеваю всяким духом сомнения, всяким духом страха, обескураживания, уйти вон во имя Иисуса Христа. Потому что Библия говорит, именем моим вы изгоните бесов. Я изгоняю всякий духов сомнения. Выйдите вон и далите прочь жизни этих всех людей. Пускай твой народ, Боже мой, живет в мире, покое, уверенностью в будущее. Во имя Иисуса Христа, чтобы мы все совершили наше поприще и наше призвание, чтобы наша страна могла подняться и быть на том месте, где Ты хочешь поставить ее среди народов мира сего. Мы благодарим Тебя, Господь, что Ты услышал нашу молитву, ибо Твое Слово говорит, что просите и получите. Мы просили сегодня веруя Тебя и знаем, что Ты уже услышал. И сделай больше, намного больше, чем мы просили.